Сегодня вас научу делать визитницу или кошелек. Используйте ее для чего хотите. И, я вот ее использую, и мне даже все завидуют. Просят, сделай мне такую же. Смотрите, берем такую штуку, да, складываем ее пополам. Вот смотрите, не вот так, а именно вот так. Это у нас такая чик. Если у вас что-то не получится, пересматривайте видео несколько раз. У вас обязательно должно получиться. Сейчас. Видите? Вот смотрите, берем вот эти края, вот это, и загибаем не очень много, так нормально. Вот. Видите, мы так, да? Так. Вот. Потом загибаем еще раз. Так. Короче, смотрите, вот так надо. Еще раз так загнули. С другой стороны проделываем то же самое. Чик, чик. Чик, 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 чик. Вот так. Такая штука у нас получилась. Потом, смотрите, раскладываем одну сторону. Вот так. Чтобы у нас здесь вот была такая штука. Вот видите? У нас было вот так. Одну сторону мы отогнули. Но не полностью вот эту нельзя разгибать. Мы загибаем вот сюда вот. Вот тут у нас будет полоска, вот к ней мы загибаем. Так. И так. Видите? Потом поворачиваем. Делаем тоже. Сейчас. Кое-что уточню. Да. Правильно, у нас вот так, да? Мы вторую сторону развернули и сделали с ней то же самое. Все то же самое. Никаких ничего никаких изменений. Потом вот это то, что мы согнули, мы загибаем вот так. И с другой стороны также и также загибаем. И получилась вот такая штука. Там где всегда. Там нет никакого отдела. Вот такая. Что мы делаем дальше? Смотрите. Мы так раскладываем. Вот. Для таких штуки разложили. Смотрите. Загибаем. Вот такие штуки. Вот здесь у нас, смотрите, что должно остаться. Вот такие штуки. Там будем просто засовывать. Так. Вторую мы не загибаем. Мы только вот так загибаем до конца. Чтобы не осталось места загибать. Потом, смотрите, видите, этот кончик. Мы вот так берем и вот в эту штуку просовываем. Также эти два кончика. Вот. И готово. Визитница готова. Потом складывайте ее только в одно место, чтобы было такие кармашки. И сегодня я вам покажу еще одну тоже кошелечек, но он уже похуже намного. Смотрите, нам для этого нужен листок А4 и степлер. Я не знаю, по степлерам пользуюсь. Смотрите, прям вот так вот. Так. И это все делаем, проделаем. Все нашел. Так, видите, потом загибаем еще раз сюда. Так, видите? В принципе, готово. Только, как вы думаете, как
думаете, это кошелек готов, да? Нет. Ну, я сейчас кладу пополам, там можно любую надпись, например, написать. Там свое имя, вот так. Ну, если вы там потеряете его. Вот, и вот тут сбоку просто скрепляем степлером. Но я не буду, потому что мне эта бумага еще пригодится. Значит, вот повторим, как сделать такую визитку. Визитницу. Здесь, короче, кармашек, да? Потом мы раскрываем, и вот здесь тоже кармашки. Ничего, что хотите. И я не буду повторять. До скорой встречи. Короче, если что-то непонятно, пишите в комментариях. До встречи.